Да, четвертый, четвертый год здесь. В 21 году приехал, 12 сентября. Вышли мы с Воронка, с конверта. Вот. И сразу мы увидели много активистов. Возле памятника, там был жопа памятник, уже сняли этот памятник. И Проходили все же вот эти Будаломы, что тут были. По навесам, помню, да. Ну, короче, их там до десятка человек. Я тут застал вот это. Меня тут и вкатывали на 11 этом отряд. И без цунами передо мной махали. Говори, что побьем, тебе тяжело тут а будет жить. В зоне одни козлы и петухи. Короче, больше тут нема никого. Mm -hmm. По моменту еще, вот, что произошло, там 31-го на 1 число тоже. Занеслась вся эта водка. эти типа, понапивали же. Напились, напоили обиженных и начали мужиков убить. Вот, как, вот почему как это часто все... они там пьют? Часто, постоянно. Постоянно. Постоянно, конечно. А что они пьют? Они пьют брагу или... Водку, которую администрация заносит. <говори> Я даже знаю, кто это заносит. Ну, говори. Яценко Денис Анатольевич, начальник производства. С добром э, зеленая, так, как у нас говорят, зеленая Александр Юрьевич. Цибулька. Цибулька Александр Юрьевич. Да, зеленую. Без него ничего тут нет. Опять начали пить мужиков. Эти козлы, они... С помощью с... Б... еще обижен. Я вам больше хочу сказать. С помощью обижен. Да. да. Линии, Рома и говорил 12-го. Говорит, блядь, мужика бьют, ушел весь в крови, мужика бьют. Говорит, хуй, присут опять, ну что делать? Мы собрались и пошли. Ну куда я? Просто уже надоело терпеть. Ну сегодня его, завтра меня. Ну как получается? Потом уже начали бить на восьмом, на десятом, на шестом где-то. Начали любить тех, кто... Начали бить тех, кто обосыкал людей, связывали, били, вот это все, это все свои соединения, они... Приподняли да? да? они... Вот их по-быстрому а, с... моя... их по-быстрому и на посел. Зарплата, то, что вот мне давали, в каждом нет эти вот... Да, Разные, что я видел. А, а есть еще? Там у них еще и остатки есть, можно сказать. Это сюда фасовали. Да, да, да Сюда да, полные пакеты химикатов. Как ну, называется, да, спайсы. Да, ну, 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 Давай, да, там присутствует, виси, там можно присутствует, ну, взять на экспертизу, там все там есть. Вот еще наши <сос> зарплаты. Нам <сос> <Рау>, давали <сос> зарплату. Зарплату платили травой, да, да, все. Просто. Вообще речь. Скажи, это действительно так, что ты выходишь на пломку и, ты, и тебе дают, отплачивают за работу травой, получается? Да, да. И это всем? Всем траву дают. А деньгами можно? Нет, деньгами нельзя. Мы человек работает, вот рассчитывание с тобой. Я так понимаю, что при таких условиях многие могли попасть в зависимость. Конечно. И они и попадали и в зависимость. И ими уже можно и было... Не травмали, не той травой, которая Синтетическая трава, которая быстро попускает, и опять человеку просто хочется любить, он сказал деньги, и, и, и. Ну, тут и продавались, и вещи туда носились. Ну, я же говорю, я здесь очень давно. Почему мы здесь работаем? Буквально весной, начало весны, здесь еще были такие случаи, что на шестом отделении людей, заматывали скотчи, выносили, блядь, валили ну, за... За локатом носія вся в тому, як це майстер замінить. Багато чи таких людей, людей, як ви, засуджених, числа засуджених, які отак працюють нелегально. І, і не можуть щось змінити. Та в основному всі. Якщо ви не працюєте а на відработки вийшло. А на самом делі всі це днями. 5 человек, да? 5 mm -hmm. человек вот, на швейке да, официального устроены, они не смогут шить 30-40 тысяч пар в месяц. Они не смогут. Даже двухчасовые люди, те, кто выходят на работу, они не смогут это количество делать, это физически невозможно. И берут инвалидов, кто есть mm -hmm. инвалидность, закрывают mm -hmm. на инвалидов большие суммы, короче, большие суммы, Знаете, этих сумм, короче, выводят на на свободу. Ну, типа, что она по бухгалтерии все прошло. Они берут инвалидов, и что они с ними делают? Ну, на оформляют. И типа, трудовые договоры? договора? Да, трудовые договора, что они, типа, работают. работают, хотя работают хотя они не работают. А они не работают вообще, их там никогда не было. В прошлый раз просто боялись, ну, а кто говорит, что тут был. Которых непосредственно, когда вы уехали, подвели под поселок, под УДО, и т.д. и т.п. Я все это понимаю. Так же самое, как сейчас этих коз вывели на поселок меня прошлым прошлом вкатывал, вот он приехал опять, и опять начинается та же самая песня. Суть, я ни одной зарплаты не тратил, ни за не Мне, мне травку давали, банку травы. не слышали, мы вам это говорили, здесь собирались, мы здесь вас собирали, вы нас не слышали. Ну, вы нас слышали, которые вы нам даете, вот да, Вы за мной, за А кто? А кто? Дай говорить, не а Максим. Я говорю, который сейчас невальный вольный Не начинай, Денис Анатольевич. Пацаны, ученик? Да, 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 кто, да, да, да. Да. кто здесь ученик? Учеников да. не все кто тут все работают. Шести, подеси, лови. Бывает надо, когда вам надо. Шести утра, там полчаса. называется. Сколько вы нас рассобирали, мы вам говорили, что нам не дают деньги при отбирании начальник производства. А вы что? А ты не дают, как вы тут расписаны на товарке, Да я не искуплялся себе, просто А что скупался вместо вас? Козлы,

энергетикой. А были что? наши матчи, были? были. Ну, а когда я был? Когда наступили, а? люди, когда тут обсыпали, я, бля, я когда мы, сука, работали. Я готов пройти через детектор, я еще а раз поплыл. Да. А, а, а вы? готовы? А вы готовы? Вот То есть он просто лежит, вот так вот. Да, да, просто ну, лежит. Ну, сейчас заберут да, уже, наверное. вот, колпачки у нас. Да, я понял. Через колпачки курилось вещество. Уже не курите, да, уже. Да, да все. Он накуренный, пожалуйста. Не, ну мы не эксперты, что это он накуренный этими курительными ну, да, смесями, вот да, вот да, вот этой, вот этой фигней, я понял. Вот это ваша зарплата, можно сказать, да, за труды. Yeah, yeah.